попеременно. Сначала левая рука, потом правая рука. Стопы мы условно делим на 4 зоны. Это у нас пяточная область, предплюсно, плюсно и наши пальчики. Мы ставим большие пальчики прямо посередине, в месте, где заканчивается пятка, и веерообразным движением начинаем полностью прорабатывать предплюсну и плюсну. Наши указательные пальцы кладем друг на друга и продавливающими движениями можем прорабатывать данную область. Заходим в межпальчиковую зону и полностью разгибаем свод стопы. После лимфодренажными движениями выжимаем все вверх по лимфатическим сосудам. Здравствуйте, меня зовут Дильда Айденовна, я врач-косметолог-массажист центра Айгерим Жумадиловой, и специально для канала ProBeauty KZ я подготовила самомассаж ног. Основными показаниями для самомассажа ног является это постоянная усталость, отечность, это хроническая бессонница, также это образ жизни, то есть стоячий образ жизни, либо же наоборот сидячий образ жизни, и очень полезен для женщин, которые постоянно ходят на каблуках. Также основным из показаний является это беременность во 2 и 3 триместре. Также у нас имеются противопоказания, это инфекционные заболевания в острой фазе, либо же с высокой температурой и лихорадкой, это онкология, также какие-то кожные проявления, то есть высыпание, либо травмы, либо царапинки, то есть, чтобы мы не разносили инфекцию, это все является у нас противопоказанием. Также не советую вам трогать грибковые образования, либо же какие-то высыпания, мелкие высыпания на стопе и на подошве. Так что давайте приступим, надеюсь, вам понравится. Для самомассажа ног необходимо минимальное количество веществ, то есть это масло. Можете использовать крем, кремовое масло, масло для детей. То есть здесь разницы нету. Главное, чтобы вам было комфортно и чтобы вы это использовали в каждодневном своем уходе. Берем масло, в моем случае это масло виноградной косточки. Распределяем и наносим сначала на голень. Старайтесь наносить равномерно, но чтобы масла не было слишком много. Излишки можете нанести на стопу. Далее мы будем прорабатывать голень. Для начала мы будем использовать техники из лимфодренажного массажа, то есть попеременно, сначала левая рука, потом правая рука, левая и правая. Старайтесь левой рукой проминать чуть глубже, то есть тем самым мы производим активный лимфодренаж для избавления отеков и перемещения лишней жидкости вверх по лимфатическим сосудам. Данную технику выполняем в течение 30 секунд до 1 минуты. После того, как мы сделали лимфодренаж и прогнали лишнюю жидкость, также разогрели данную область, мы будем работать с каждой мышцей по отдельности. Как мы знаем, на ноге очень много мышц, также сосудов, суставов и костей. И нам необходимо отделить мышцу от фасции, а фасцию от костей и от суставов и так далее, чтобы не было спаечных образований и не было застоя. Для этого мы должны здесь прощупать мышечные крепления. То есть, если вы самостоятельно будете делать это дома, вы заметите, что в данной области есть небольшое углубление. То есть, находим это углубление и стараемся пройтись по нему. Далее мы выполняем прокатывающие движения. Сначала поднимаемся вверх, потом спускаемся вниз. Стараемся захватить мышцу и прокатываем ее сверху вниз, сверху вниз. Теперь используем наши большие пальцы. С помощью больших пальцев мы стараемся промять данную область, то есть проминаем голень. Очень медленно. И
Расглаживающими движениями еще раз выполняем лимфодренаж. Мы закончили прорабатывать зону голени. С помощью этой техники вы можете ее выполнять в течение 2 минут, и этого будет вполне достаточно для подготовки к следующему этапу самомассажа. Это самомассаж непосредственно стоп. Но прежде чем проработать стопы, я бы хотела отметить, что у нас есть также лодыжка. В данной области мы бы могли сделать крапивницу, которую все прекрасно знают. Тем самым высвобождаем апоневроз и ахилловое сухожилие. То есть выполнили 5-6 раз и приступаем к самомассажу стоп. Стопы мы условно делим на 4 зоны. Это у нас пяточная область, предплюсно, плюсно и наши пальчики. Мы всегда начинаем, как говорится, сверху вниз. В данном случае это у нас пятки. Еще в Древнем Китае было известно, что стопа – это рефлекторный орган. И с помощью проминания стопы мы можем воздействовать на весь наш организм. То есть это не только релакс-процедура и не только избавление от отеков на стопе, на ноге, но и также это воздействие на весь наш организм и его полное оздоровление. Начинаем мы со стопы. То есть, опять-таки, мы используем наши большие пальчики и начинаем проминать стопу. Стараемся делать это очень тщательно. У женщин и у мужчин в зоне стопы с правой и с левой стороны у нас проецируются половые органы. То есть, если у вас есть какие проблемы, связанные с дисфункцией половых органов, вы можете делать побольше акцент в данной области, то есть можем надавливать и удерживать в течение 10 секунд. Также можем просто проминать данную область. Далее нам необходимо теперь разогреть полностью стопу. Для этого мы можем использовать кулак. То есть с помощью данных костяшек мы проминающими движениями полностью проводим по стопе. Далее мы с помощью тенора, то есть данного выступа на большом пальце, проминаем полностью предплюсну. Самомассаж стоп активно влияет на психоэмоциональное состояние любого человека, потому что когда мы делаем самомассаж, у нас расширяются сосуды, улучшается кровоток, лимфоток, тем самым снижается количество кортизола, адреналина в нашем организме и увеличивается количество эндорфинов, то есть тот же самый дофамин, серотонин и так далее. Тем самым вы не только делаете себе полезное, но и приятное. После того, как мы промяли предплюсну, мы начинаем активную работу на плюсной. То есть, условно, мы стопу делим посередине. У нас есть срединный меридиан, то есть срединная линия стопы. Мы ставим большие пальчики прямо посередине, в месте, где заканчивается пятка, и веерообразным движением начинаем полностью прорабатывать предплюсну и плюсну. Далее мы прорабатываем непосредственно плюсну. Опять-таки используем большие пальчики и полукруговыми движениями начинаем медленно проминать данную область. Если у вас есть проблемы с пищеварением, либо же ЖКТ, вы можете делать акцент на предплюсную область. Но если же у вас есть проблемы с сердечно-сосудистой системой, либо же с легочной системой, вы можете делать акцент в зоне плюсны. Теперь еще раз повторяем от стопы до наших пальчиков. С помощью кулака еще раз проминаем данную область.
И делаем легкий лимфодренаж до коленок. Теперь мы будем прорабатывать наши пальцы. Каждый палец прорабатываем по отдельности. Круговыми движениями делаем захват сверху и снизу. И сверху вниз до кончиков пальцев прорабатываем разминающими движениями. Далее переходим к следующему пальцу и повторяем то же самое. Каждый палец можем прорабатывать от 10 секунд до 30 секунд по мере необходимости для вашего организма. Когда прорабатываем большой палец, мы можем воздействовать сразу 2 руки. После того, как мы закончили прорабатывать каждый палец, мы прорабатываем межпальчиковую область. То есть наши указательные пальцы кладем друг на друга и продавливающими движениями можем прорабатывать данную область. Время воздействия на межпальчиковую зону от 10 секунд. Повторяем в обратном порядке. Далее используем 5 пальцев, заходим в межпальчиковую зону и полностью разгибаем свод стопы. Данное упражнение активно влияет на разогрев стопы полностью, тем самым мы влияем полностью на заднюю поверхность нашей ноги, то есть это задняя поверхность голени и бедра. Теперь то же самое делаем только в обратном. Мы разминаем переднюю поверхность стопы. Высвобождаем фасции и сухожилия, избавляемся от спаек и улучшаем кровообращение. После того, как мы закончили, нам необходимо заново разогреть стопу, то есть полностью ее промять с внутренней стороны, используя наш гипотенор и тенор. И заново, попеременно, левая рука, правая рука. После лимфодренажными движениями выжимаем все вверх по лимфатическим сосудам. И доводим до коленок. При желании самомассаж ног можно продолжать и в зоне бедра. Здесь мы можем использовать ту же самую технику, то есть проминающими переменными движениями мы можем проводить лимфу вверх, либо же расслабляющими, нажимающими движениями мы можем продавливать данную область. Мы закончили прорабатывать заднюю поверхность, теперь переходим к передней поверхности. То есть здесь точно так же мы сначала делаем легкий лимфодренаж на голени и начинаем работать в зоне лодыжки. Круговыми движениями прорабатываем наши косточки. И попеременными движениями проминаем переднюю поверхность лодыжки. И спускаемся непосредственно на передний свод стопы. Здесь вы можете нащупать перепонки, которые соединяют косточки между собой. Находим данную перепонку и легкими продавливающими движениями доводим до межпальчиковой зоны. После того, как мы закончили прорабатывать перепонки, мы можем попеременными движениями, сначала левой рукой, далее правой рукой, в течение 30 секунд разогреть данную область.
И переходим на пальцы. Точно так же прорабатываем каждый палец по отдельности. И выжимающим движением заканчиваем самомассаж ног на нашей правой ноге. Теперь нам необходимо повторить все то же самое на нашей левой ноге.